Она идет и зиму провожает. Когда придет, вокруг все расцветает. От солнышка прекрасного ясна. Зовут ее, конечно же, Весна. Очень классно проходит самый семейный, самый добрый и позитивный праздник в нашем городе. Очень много семей, очень много молодежи, все очень весело и классно. Замечательная погода, прекрасное мероприятие. Вот пришли с семьей поучаствовать, поесть блинов. Я их очень люблю, особенно с клубничным вареньем. Пришел поиграть, повеселиться. Сегодня мы радуем народ, танцуем, делаем вот, чтобы народ с нами вместе танцевал. Тройной праздник, выборы, прощенное воскресенье, масленица. Ну прямо чудо! Так жить хочется! Хорошее настроение. Праздник хороший. Спасибо, что организовали такой праздник. Настроение хорошее, очень концерт хороший, дается очень приятные игры, сколько в этом году, в том году не было такого. Я пришла с мамой и сестренкой, настроение супер, все хорошо. У нас неделя очень активная, вот конец недели, воскресенье, масленица, у нас вроде все готово, жителям нравится, народу очень много, блины готовим, чучело готово. Хотелось бы поблагодарить наших жителей, то, что они относятся к этому празднику с большим уважением, любовью. Настроение отличное, все классно. Пришли развеяться, покушать блинов, поймать последние зимние денечки, так сказать, проводить зиму. Мы уже все посмотрели здесь, нам очень нравится живая музыка. Вот наслаждаемся таким вот праздником, День Масленицы. Ждем, когда сожгут чучело. Масленица обозначает не только встреча весны, но и начало великого православного поста. Поэтому я желаю всем нашим нефтекамцам быть добрыми в душе, быть здоровыми, быть всегда с детьми и, самое главное, быть счастливыми. У нас прекрасный город, прекрасные жители. С масленицей вас всех! Ночь пройдет, наступит утро, и ясное. Сдаю счастье, нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пройдет, пора ненастная, солнце взойдет. Солнце.